залажу левое подреберье, да, вот так вот, и опускаю вниз кишки, вниз. Я держу тут, она не кашляет. Я убираю руку, она кашляет. Кладу опять, не кашляет. Говорю, о, какая кишка у нас длинная. Она говорит, мне об этом никто не говорил. Я говорю, вы кашляете или не кашляете? Поэтому идите и сделайте рентгеновский снимок. Да, на такой рентгеновский снимок-то попробуй найди человека, который все это сделает сейчас. Это некому подготовить пациента, медсестры там нет, рентгенолог там, рентгеновский аппарат сломался и так далее. Но рентген, конечно, ребята, в крутых случаях, если что-то должны понять, да, вот кто бы мог вообще подумать, да? И вот почему у нее запор, потому что ты же видишь, какая тонкая у нас растянутая кишка, и она перекручена. Она научилась сама, вот так вот накладывая ручкой, она научилась этот перекрут распрямлять. Я говорю, ты просто, говорю, ну, она этого не видела же, да? А когда мы посмотрели, я говорю, вот ты выкручиваешь, получается, кишку распрямляешь, и у тебя уже проходит пищевой комок вниз. А я сейчас не могу ее повторить, но в любом случае у нас движение так идет. Ну так вот и восстановите вот этот прямой угол, да? Поэтому вы будете его, все, что у нас здесь, выше пупка, оно у нас будет распрямляться куда, лимфа? Под мышку. Значит, мы говорим, здесь есть вена подмышки? Есть. А вена подмышки из-за чего? Из-за того, что сейчас мы с вами придем уже и к желудку. От того, что у нас воспалительный процесс здесь. Лимфа, канализация течет медленно. Если мы туда белков воспаления подкидаем, непереваренных белков подкидаем, у нас лимфа будет течь, как холодец переваренный. Холодец переваренный, вспоминаете, да? Его прогрызть невозможно, как мне сказали. Говорит, там, говорит, был холодец. Ну, говорит, его прогрызть невозможно. Я говорю, как это холодец не прогрызть? Ну, это значит, жидкости там в нем не было, а одна вот эта костная и мясная основа была, поэтому не прогрызть. Так вот, наша лимфа, как вот цемент может зацементироваться от избытка белкового мусора, который представляет собой белки воспаления, непереваренные белки и белки старых клеток. Старые клетки мы с вами раздвигаем по лимфатическим линиям. С-реактивный белок мы обязаны убрать воспаление, и мы обязаны отработать с вами переваривание, чтобы не было непереваренного белка. Все это делает цемент из лимфы. Лимфа зацементировалась, встала, все токсины, они сами в клетке остаются. Они повреждают и клетки, попадая в кровь, они повреждают нам мозг, человек погибает. Погибает от цементированной лимфы, фактически, да? Вот, поэтому, посмотрите, кишечник, он должен освобождаться ежедневно. Если такая беда, только когда поправишь. Ну, до какой степени? Она все время обращалась в больницу. Она обращалась не к тому человеку, она к пульмонологу обращалась. Я кашляю. Ее тут напрочь исследовали легкое, а оказалось, надо в кишки лезть и увидеть, что кишка, да. Химия без механики не работает. Нет, ну понятно, но чтобы вот разбавить же можно вначале, а потом включить параллельно механику включать. Но если она Не параллельно, а вперед. Вперед механика. Ну, вперед механика, а потом химия. Ну, чуть-чуть, хотя бы разгладьте по лимфатическим линиям эту лимфу. Ну, дайте направиться. А тоже, если мы с вами видим, дайте мне эту, кому я отдала, трубочку. Ведь получается, что сейчас даже такая вот у нас беда. Ну вот так, ноги, стопа, да? Как сейчас говорят, массаж надо начинать с чего? Со стопы, да? Значит, вот тут у нас все забито, голень, бедро. Мы, значит, от седа дынь-дынь, ну не проходит. Откуда начинать надо лимфатический массаж? С бедра, паха, опускаемся до коленки, с коленки вверх, и только потом до пятки доходим. Ну, а вот так большинство и делает. Хотя анатомия одна, линии одни, но понимание вот этой прямой линии – это сосуд.
И если у нас есть проблема, здесь перекрыто, варикоз, вот он здесь сплошной, да? И мы начинаем с тобой варикозную, извитую насквозь вену запихивать с пятки остеофиты. Да, мы в забитый сосуд стараемся пихать эти кальцинаты, которые у нас в пятке такое сделали, что мы наступить не можем. Невпихуемое, да, ну все верно, оно вылезло, но слово соответствующее этому, может быть, запомните. Поэтому, когда мы с вами делаем лимфатический массаж, сейчас вместе с вами мы по этим всем линеечкам пройдемся, я буду делать, а вы потихонечку просто повторяйте, да? Я делаю 1, 2, 3, 1, 2, 3 ключицу, делаю шею, 1, 2, 3, 1, 2, 3, делаю ушки, 1, 2, 3, 1, 2, 3, делаю плечики, 1, 2, 3, делаю затылок, 1, 2, 3, перехожу куда? Венозный угол, 1, 2, 3, венозный угол, еще раз прохожу шейку и приготовилась к носогубной ветке. Опа, с носогубной ветки куда? В венозный угол. Куда идем? В венозный угол. Открываем лобные лимфатические узлы, передние ушные. Впереди проходим. А еще раз повторяю, постоянно повторяю работу с лимфой ушек. Теперь делаю носик. Носик, вывожу лимфу куда? В венозный угол будем ввести ее. Вот таким образом. Молодцом. Смотрите, какие красотки стали. О, Господи, сидели протухшие мухоморы. Сделали ушки. А теперь делаем глазки. Глазки мы делаем с вами. Виктор Георгиевич нам показывал уже глазки где, да? Значит, сначала мы с вами приготовились. Нижняя у нас кость. И мы делаем движение внутри глазика к слезному каналу. Напряжение, расслабление, напряжение, расслабление, напряжение. Кладем на верхнее веко. 2/3 глаза берем. Напряжение, расслабление, напряжение, расслабление, напряжение. И все стащили это вниз. Сейчас будете за зрением своим следить, как будет оно приводиться в порядок. Напряжение, расслабление. Еще раз повторяю. Напряжение, расслабление, напряжение. Увожу вниз. Делаю сверху веко верхнее. Напряжение, расслабление, напряжение, расслабление, напряжение. Провели вниз. 1/3 глазика все идет на передние ушные лимфатические узлы, вниз и венозный угол. Самая криминальная зона у нас с вами – это зона, смотрите, переднеушных лимфатических узлов, заднеушных лимфатических узлов и до середины шеи, куда все истекает сверху. Поэтому мы открываем венозный угол, проходим грудино-ключично-сосцевидную мышцу, это мы уже с вами идем чуть-чуть поглубже, и приходим к заднеушные, посмотрите, у нас здесь ямочка будет вниз идти с ушком, от ушка вниз по ямочке сюда, от ушка вниз по ямочке в венозный угол, от ушка вниз по ямочке в венозный угол, передние ушные лимфатические узлы. Передние ушные лимфатические узлы, все убираем куда? Вниз. Вот здесь вот самый криминал. Вот ушко, да? Вот здесь вот самый криминальный момент. Если идет хронический воспалительный процесс носоглотки, да? Беда неимоверная. Вот он, лимфоузел. А он мешает сосудам. И это нарушает мозговой кровоток. Поэтому мы не должны здесь ни напряжения, ни давления чувствовать. Опускаем с вами, опускаем вниз венозный угол. Ручки стряхнули, проскочили еще раз. Напряжение, расслабление, напряжение, расслабление, напряжение, расслабление, напряжение, расслабление. Передние ушные, задние ушные лимфатические узлы. Лобная часть вниз. Затылочная часть. Через затылочные лимфатические узлы все куда сводим? Сюда. Закрыли. Теперь выводим из подмышек. Вы живы, господа присяжные? Да еще как живы. Потому что у вас мозг присоединился к телу. Мозг к телу присоединился, это великая тема.
И чтобы уже быть надежным, что действительно голова на шее держится, нам нужно с вами выйти из подмышки и попасть в венозный угол. Выйти из подмышки сюда и попали сюда. Ну, вот этой стороны. Из подмышки вдоль ключицы в венозный угол. А теперь разбираемся с легкими. Положили руки над грудкой и сделали движение в область, называется борозда анатомическая, подмышка. Иду сюда. Положила руки на грудки. Делаем движение в область подмышки. С легкими работаем. Напряжение, расслабление, напряжение, расслабление, напряжение, потянули, потянули, додержали. Ух, как интересно становится, да? Сюда под грудкой положили, притянули, здесь можно просто прогладить. Куда? До подмышки. Притянули до подмышки. У нас лимфатическая цистерна, это зона сразу в области поддиафрагмальной. Здесь все собирается с кишечника в эту лимфатическую цистерну. С кишечника, с желудка. И она вот так вот у нас, эта цистерна, давит на желудок. И этот никак хронический гастрит не победить. Это лимфостаз.